друзья, гольфик и замена втулок стабилизатора. Приходит какой-то момент, что втулочки начинают прокручиваться, видите? Ну и соответственно из-за этого, из-за того, что прижимаются они уже недостаточно хорошо, начинают репеть. Они здесь несъемные, потому по базе, когда мы хотим поменять втулки стабилизатора, нам дает замена всего стабилизатора. Но есть заменные части. По вагу они не идут. И когда эта заменная часть вставляется в свое посадочное гнездо, то ничего никак совершенно не болтается и не шевелится. Просто как по заводу. Одна проблема. Все это рассверливать. Здесь вальцовочка такая идет. Рассверливать и потом собирать это все вместе. Ну, это уже кто как у кого получится. И установка. Ну, а перед этим это все дело надо снять. Понятное дело. Весь подрамник снять. Процедура не дешевая. И, к сожалению, не быстрая. Стабилизаторов 4, по-моему, типа размера по толщине. Соответственно, втулочек. Втулочек тоже 4 типа размера. И какая из них у нас стоит, друзья, увы, понятно будет только после замеров. И веселая установка обратно. Такая же процедура на джетах, на пассатах. Там, где у нас втулки стабилизатора, к сожалению, несъемные. Ну, а тут снова вторую уже высверливаем. Вот видите, тут прокручивается со стабилизатором вместе, а здесь она крутится, зараза. Так что вот проблема.